И, Как можно объяснить? Дочка 20 лет лежала 2 раза в больнице, 2 раза разные группы крови в Москве. Как можно перепутать? Ужас какой-то. Вы не представляете, что творится в больницах по всему миру. Я, когда работал в Америке, я говорил жене, что если что-нибудь со мной случится, делай, что хочешь, только не отдавай меня в госпиталь. Потому что я понимал, вообще самое простое, надежное средство убить человека – это положить его в госпиталь, а дальше это дело такой несложной техники. Вот когда приходят следователи, судят людей за врачебные ошибки, это судят за какие-то уж совсем вопиющие вещи. Что в любой стране мира, в Америке, я видел это изнутри, вот те ошибки, которые делаются, их попадается, может быть, 0,01%. Это все скрывается, это все покрывается. Конечно. Поэтому не будьте наивными. Что происходит с организмом человека при длительном голодании? Насколько реально голодать 100 дней, как небезызвестный режиссер? Про режиссера я, так сказать, ничего знать не хочу. Я знаю одно. Чудес не бывает. Я знаю одно. Был такой террорист, террорист, не террорист, Роберт Сенс. Он голодал 56 дней. Не знаю насчет терроризма, но уважение к стойкости этого человека у меня, конечно, очень большое. Голодать, понимая, что, господи, железная леди сказала, имеет право голодать. Маргарет Тэтчер, да, что это его личный выбор. Кладите еду, хочет ест, хочет не ест. И вот так вот уморить, это самая страшная смерть, уморить. Вот он прожил 56 дней. На самом деле, вы поймите, что голодание вообще, это не то, что есть калории, нету калорий, сжигается. Это в первую очередь запускается сложнейшая нейрогуморальная система. Вы начинаете, допустим, голодать, не завтракать, у вас резко падают энергетические потребности. На самом деле, вы думаете, вы на что тратите? Вот Соловьев показывает, как он там большую шину, какое-то колесо размером в 3 раза больше его по спортивному залу таскает. Он думает, что он там тратит энергию. Нет, тратит. Мозг основной. Не только мозг. 70% мы тратим на поддержание жизнедеятельности. Вот кишечник работает, мозг, клетки, печень работает. Вот на это 70% ходит. 10% уходит, как ни странно, где-то на переваривание пищи. Почему есть пища, которая как белки, которые горячие, когда выходят, ты ешь, повышается резко теплообмен и энергозатрата. Представляешь, ты кушаешь и худеешь. Вот это кайф, я понимаю. А вот на это, на все там где-то 20-25%. Но как только ты начинаешь голодать, ты уже на поддержание 1 килограмма веса тратишь не 22 калории там, или чего, а уже 15, то есть намного меньше. Тут же идет в мозг грелин, который повышает резко аппетит. Тут же идет нейропептид Y, это самый мощный стимулятор аппетита известный. Лептин, который, наоборот, посылает в мозг сигналы о том, что жировой ткани достаточно, хватит жрать, резко помешается. Причем, что интересно, ты так поголодал 10 дней, ты посидел на жесткой диете 10 дней, потом вернулся. Ты нажираешь. А вот это сниженное энергетические затраты до 3 лет остаются. Ты почему набираешь потом больше? Ты все сделал, организм, то режим война больше не кормит, все уже перестроился, сел в окопы, поставил, и ты вдруг стал кушать. А он уже не будет обратный, конечно, поэтому ты вернулся к исходному, вроде как не больше, но ты пришел, ты карты пересдал. Ты карты пересдал, все. И потом мы говорим еще вот микробиом разный, тоже очень важно, потому что мы можем съесть сколько угодно калорий, но на всасывании сидят микробиомы. Допустим, у человека нет ферментов, которые могут расщеплять и съедать определенные полисахара. А у микроба есть эти ферменты. И он либо тебе их дает, тебе на беду, потому что ты начинаешь вообще бумагу есть и толстеть, либо не дает. Тут очень такая система запутанная, в ней лучше потому что вы играете в эти игры. Это как, знаете, нашел пятикантроп iPhone и начал его камнем стучать, смотреть, что он там, что это такое. Вот примерно то, что вы делаете. Вот примерно то же самое. Это говорит сейчас кто? А я на это все. Ты человек, у которого профессия стучать камнем по айфону. Да.
Вот, между прочим, чем дальше я смотрю, что делается в медицине, тем больше я понимаю, что стучим камнем по айфону. Абсолютно. Ну, конечно. Мы так настучали, что мы победив какие-то эпидемии, получили эпидемию онкологии, получили эпидемию сердечно-сосудистых заболеваний. Все почему? Да потому что начали антибиотиками баловаться. Достали. Помните, как у Стругацких «Трудно быть богом»? Что вы думаете? Отец Кабани придумал? Нет, кто-то, говорит, забыл коробочку. А я руку запустил. Глянь, говорит, жидкость горючая для фейерверков и розжига костров. Какая же она горючая, ежели ее пить можно? Вот и пью, и пить буду. Так что достали из коробочки что-то. Может быть, оно для чего-то было, и пошло-поехало.